Я говорю о промышленности, о, о машиностроении, о приборостроении. Но здесь нужно сначала ответить себе на один вопрос: какое у нас конкурентное преимущество перед другими странами? В сельском хозяйстве я точно могу ответить на этот вопрос: Какое у нас конкурентное преимущество как страны? Какое же? Ну, их множество. Ну да. Первое. Смотри, слава Богу, не удалось полностью разосрать землю на мелкие кусочки, чего пытались сделать. Угу. То есть кто-то ее это собрал в какие-то пулы, на которых можно внедрять современные технологии. То есть если ее удалось бы раз, раз, раз вот так потрошить как в Польше, как в Молдавии, да? Ну, в Молдавии, да, как ну, в Молдавии есть там что-то, какой-то средний вариант, ну вот как в Польше в центре, да, угу. ну все, никакие технологии современные нельзя внедрить. Ну да, они там город, это... гордятся тем, что у них там 7 миллионов фермеров. Так это, ну это беда, это вообще беда, потому что он не может прожить с этого никак участка, и это происходит, ну это 7 миллионов странных людей.